Мы столкнулись с тем, что на даче часто отключают свет, и решили выбрать печку-камин, чтобы весной, зимой и осенью было в доме тепло. Начали изучать через интернет характеристики и отзывы по печкам. И маме подсказала приятельница очень хороший магазин КПД. Мы поехали ознакомиться с ассортиментом, а приятные консультанты в магазине посоветовали, рассказали подробно о каждой печке. Мы остановились на 3 моделях, но в итоге выбрали одну – Нельджа. Печка Нельджа. Установка и доставка печи была очень быстрая. Установили печку за 1 день. Мастер Андрей хорошо и качественно справился со своей работой. Огромное спасибо вашей команде и вашему магазину за прекрасную печь.